Вот, начинаем испытание камина. Сегодня какое у нас число? 28 сентября 2020 года. Может быть, разгореться немножко? Надо уже пошел. Ну да, долго гореть будет. Или расколоть ее потоньше. Ну, как огонь попер. Да, глубокий получился. Тут это как барбекю какое. Шашлык будет делать.
это самое. Ну ладно. Завтра. Дровец. Подготовь. Ух ты, опять дождик пошел. Каких дровец? Ну, если в субботу приедем, хозяин надо будет показывать. Что, дрова будет? Ты довезешь это, ножовку, топор. Вот главный конструктор этого сооружения. Так, ну все, вот оно прогорело. На этом мы заканчиваем. Всем доброго дня. Пока.